Ми заговорили про меморандум? Ну там їм ключовим моментом є оце прощення цієї курсової різниці, пані Олене. Ну але в умовах, коли курс зростає вже майже до 40, то там пробачимо, ми там 50% різниці між 8 гривень за долар і 40. Тобто це для людей все одно значення немає. Тож як в цій ситуації про цей меморандум варто забути шукати нові якісь механізми, чи як? У нас на самом деле не один меморандум, у нас их два. Меморандума. Есть меморандум, который э, подписан Общественным советом при Национальном банке, Национальным банком и там э, некоторыми банками. Есть меморандум, который разработан на независимой ассоциации банков Украины, который уже подписали 10 банков и еще 7 утверждают у своих материнских компаний подписание этого меморандума. Суть его заключается в том, что... Мы прощаем, у нас вводится социальное жилье, то есть в первую очередь это социально незащищенные слои населения. Это квартиры 60 квадратных метров и дома 120 квадратных метров. Им прощается 50% от задолженности. Вне зависимости, там, мы не привязываемся к курсу. От тела кредита? Да, от, от тела кредита. А что с процентами, которые люди банку сплачивают? Они продолжают сплачивать. Від, э, уже от этих 50%. Это уже от, от уже реструктуризированного кредита. А те, кто не попадает под условия социального жилья, им э, банк прощает 25% э, от стоимости. И на это идет у тех, кто брали там, домовладение там, по, и квартиры там, 250 квадратных метров и все остальное. То есть мы смотрели статистику с банками. Э, те, кто попадают под социальное жилье, их порядка там, 60%. То есть это большая большинство э, кредитов туда попадает. Но это еще проект, понимаете? Э, это... до конца его с всеми банками, которые выдавали кредиты. Да, это докон... ну, уже подписало 10 банков, эти банки уже готовы на сегодняшний день реструктуризировать по э, таким условиям. Это великие банки? Это банки, проводятся? это банки и разных групп. Там есть банки и первой группы, и есть банки и э, четвертой группы. Это и Альфа-банк, и Приват, и уже не платежеспособны НАДРА и Дельта. Они тоже являются подписантами этого меморандума.